Какое красивое слово «мужчина». Мы любим в нем мужа и любим в нем сына. Мы любим вас разных, и слабых, и сильных, и в чем-то виновных, и в чем-то невинных. Вы часто как дети, и часто повесы. Вы просто другие, и тем интересны. Пытаться менять вас бессмысленно, глупо. Принять вас любыми для женщин наука. Без вас мы скучаем, без вас очень грустно. Без вашей любви в женском сердце так пусто. Мужчины, защитники наши и слава, простите за то, что бываем неправы. За вашу любовь, за терпение, за силу. Хочу, чтобы каждый из вас был счастливым. Пусть меньше для грусти бывают причины. Какое красивое слово «мужчина». Всем мужчинам посвящается. Мы вас очень любим.